Как творческий бардак. Это что? Его не избежать, по-моему. Можно атмосферы, какую-нибудь пластинку поставить, да. Есть, было. Не выкидал папки, кашей боялся юноши, закусом пожаром запевал наводнением. Маленький принц возвращался домой. Маленький принц возвращался домой. Маленький принц возвращался домой. Проиграл партии одну за другой. Лузгал семечки, вонял как спички. Срал себе на голову, хватал себя за бороду. Не работает. За звуком давился дождем. Маленький принц возвращался домой. Слушай, а ты всегда анонимный был? Да. Ты типа изначально такой, я не полил. Ну да, я, короче, типа, на самом деле, вот у меня просто так совпало, все думают, что я, анонимный из-за того, что я граффити рисую, а на самом деле мне вообще на это пофиг было. Мне просто, изначально не этот... С появлением соцсетей у меня было просто такое ощущение, что я не хочу выкладывать в соцсети свои фотографии, там, свою рожу. Какое-то свое пространство хотелось, да? Ну просто мне как-то неинтересно было всегда укладывать этот... Неинтересно... Я не понимаю, для чего мне это надо вообще. На показ, в смысле, да? Да. Ну, как, живем в эпоху социальных медиа. Ну да, то есть я не против того, что кто-то там снимается, что-то выкладывает. Но мне это как-то не очень интересно. А вообще, как сам вот, ты начинал когда, в школе или уже чуть попозже начинал рисовать? Ну да, когда в школе учился. Когда в школе? Да. Что, на парте первый был или потом уже все-таки в город потянул? Тогда в тетрадях. В тетрадях начинал? Да, в тетрадях, в учебниках. Ну а потом уже как потянуло что-то писать, а потом уже что-то рисовать. Рисовать пораньше даже. Рисовать даже пораньше, чем да. ты? Писать тоже. Помнишь, что первый нарисовал тогда? Интересно, большое. Ну, на улице первое я нарисовал персонажа, которого срисовал с кассеты, с обложки кассеты Rap Music 2000. Там был нарисован персонаж, скорее всего, это MC с микрофоном, в широких штанах, в ботинках, в кроссовках, в шапке такой. А вот, в общем, у меня одно из направлений моего творчества, короче, это вот эта гражданская оборона. Панк-рок? Панк-рок, и вот у меня, я могу, может тоже на видео заснимать, не знаю, если какая-то, не знаю, если она не видно, наверное, даже. Но в целом, короче, у меня есть, я могу сказать, полное собрание винила гражданской обороны. Вау. Я как-то, в общем, раньше коллекционировал их издания на кассетах и на CD, и в один момент собрал тоже виниловую коллекцию. И иногда играю. По настроению? Да, играю на домашних, очень домашних Для своих. предприятиях, да. Что я могу тут на видео показать. Давай. Привет от Лиши Саммит. В моменте гриппа. Такой вот рукотворный плакатик. Привет, Миша, как дела? Который так и не смог наклеить на улице и оставил на память себе. Видимо, надо дорисовать его и все-таки приклеить. Есть. Снял.
Типа, гости заходят, подклеивают свои стикеры Ой, какой своим творчеством. Да, ребята шутят, что когда переезжать будем, гипсокартон, по сути, они сами поставили сюда. Мы можем, говорит, с собой забрать его куда-нибудь там дальше, чтобы оно дальше продолжало украшать где-нибудь. История. Тут кого только нет. Да. Мой старый календарь 2005 года. 2015. Так. А в 2005 уже что-то было? Да. Ой, я вот это видел. А из этого что-то сохранилось? Вживую. Это живое. Это все Казань? Это в Крыму. Это в Казани, в Дербышках. Это холст, тоже живой. Это было в Казани. Это вот это где В было? парке на Экселе. Это тоже в Казани. Тоже живое. Тоже в Казани живое. Это в Питере. Это в Бугульминском районе. Это в Саратове. Это в Казани. Это в Дербышках. ДК Дербышки. Представь, как это называется? ДК в Дербышках. Раньше такое было. А это все какого? 16-го или Это так? вот, ну, это нет, я делал это в 16 году. Сам календарь, Да, сам получается. календарь, а работа там, наверное, с 12-го там. А помнишь свою вообще первую такую большую? Именно Вот такую? первая большая работа у меня это сова, кстати. Да. В Крыму. В Крыму? То есть это что-то первое, что это было первое, что я сделал выше, чем один этаж. Это двухэтажный такой фасадик. Просто получается, у тебя первая работа, самая большая, она не в Казани даже получилась. Она у тебя получилась где-то. Ну, страсть путешествием, значит, такая. Да, путешествовать очень люблю. Странствовать. А что вдохновило? На эту работу. Ну, это был фестиваль Ice Cream в Судаке. И ребята туда позвали порисовать. Я приехал, и у меня не было плана, что именно нарисовать. Когда я увидел эту стену, стоял, думал, и местные жители, в общем, рассказали, что рядом с этим зданием, на этой улице, сова живет, и почти каждый день они ее видят и слышат. Ну и вот я решил сову нарисовать. Сама там. А откуда точки пошли вообще? А? Почему именно точки? Стиль фирменный как появился? Ну, мне нравилось. И сейчас нравится творчество коренных жителей разных стран, народов. Вот, ну, нравится творчество разных стран, народов, и нравится традиционное ремесло, творчество. И очень часто в таком очень часто в их творчестве есть орнаменты, узоры, рисунки, состоящие из точек или включающие в себя такие элементы в виде точек. Вот. И ну, мне это очень все понравилось, потому что является очень удобным методом нанесения. Можешь с помощью любого инструмента делать точку. можно сделать, да? Да, это очень легко. Можешь пальцем, можешь палкой, можешь кистью, можешь баллоном, чем угодно. А другие линии уже нужны, чтобы сделать что-то другое, нужно уже Какой-то другой инструмент. да, придумывать что-то. Хотя линию тоже можно провести и рукой. Вот, но точка очень удобная на самом деле. Точка отсчета? Да, точка отсчета. Это очень удобно.
взял с одной точки, потом добавил пару точек, 3, Да. и стало много точек. Да, многоточие. А там же лицо, получается, поменялось за дверки, да? Да. Да, дверка открыли, и там что есть? Лицо смылось, получается, с ним или что? Нет, дверки не открыли. Здание было полностью кирпичное. И снесли лицо девушки. Да, и прям проделали дыру, получается. Проделали дыру и вставили с другой стороны здания дверь. Поменяли дверь местами и снесли кирпич и вставили на это место дверь. На время рисунок был без лица. Ой, кринж, Да. страшно. Такой человек без лица. Ну как у нас? Царица Сюембике же, правильно? Ну, на самом деле это... Вот ее называют Симбике здесь, но на самом деле это собирательный образ. Собирательный образ девушки, царицы Девушки, да, в Или татарском национальном костюме. или девушки-царицы. Но головной убор, здесь я нарисовал, это вот как раз восстановленный убор именно принцессы Сюембике. То есть прям как его восстановили, что он именно таким был, Как да? будто да, то есть есть такая вероятность, что он был примерно таким. Не, ну красиво. Найден был. Да, поэтому там все-таки есть отсылка к башне. А башня, отсылка к башне, это просто принадлежность к нашему городу. Я здесь на этой картине и слева там просто нарисовал некоторые узнаваемые силуэты нашего города. Ну, как... Я очень люблю Казань и рад вообще изобразить. Да, но лицо поменялось в итоге. То есть не тот... Менялось, да. Да. Другое. Ну, 2 раза одно и то же тоже неинтересно рисовать. Да. А, кстати, а у вас тут работа Тукай, это совместно там с Суперновой была? Или это чисто от администрации была, да? Нет, не администрации и не суперновый. А, что, сам? Не сам. Программа проходила по России, и там в регионах рисовали разных деятелей. Ну, решил Тукая вспомнить, да? Просто... Тукая, да. Да. Фабрика Лафузова. У тебя же там, получается, почти каждый год что-то новое появляется? Ну, появлялось. Ну да. Не, ну первая там вообще работа, она была еще до петуловских времен или нет? Первая работа, насколько я знаю, там, скорее всего, нарисовала Юркий. Одни из первых у него работы появились. А потом, вот я не помню, какой это был год, мы там тоже начали делать вот совместно как раз с Юрой. Мы начали организовывать там граффити. Фест или школа? Такие граффити-джемчики на какие-то мероприятия там. Типа, по-моему, Ночь музеев делали совместно вот с Алафузова. Мы делали такие граффити-джемы, где собирался народ, рисовал просто. Ну, то есть это На территории вот лофта Алафузова. Ну понял. И это были одни из первых таких масштабных там мероприятий. Смотрите, допустим, тут Неопрятно. рисунок, как бы, да, и его обклеивают. То есть есть, допустим, много мест, да, куда можно приклеить такой большой плакат. Но не обязательно же клеить его на рисунок. Как-то, да, неуважительно к работе получилось. Они же, да, они, понятное дело, что они свободные, могут где хотят это клеить, но Можно если, было и они, по- и если другое. они делают это, да, в рамках, Или то как-то... есть, ну или не знаю, в рамках или без рамок, то есть в уличной культуре, то есть то это, мне кажется, все бы как-то было бы. Более, так сказать, уважительно, правильно, да. это уважительно, может быть, чтобы более аккуратно выглядело. То есть где-то, может, уместно, где-то не очень это вот уместно. Но Все, что было, остается на профсоюзной.
У тебя вот были какие-то такие очень, скажем так, опасные случаи с рисованием на улице? Ну, да, вообще передвижение в целом на улице это не самое спокойное времяпровождение, да, то есть ты всегда в движении, ты всегда должен следить, там, смотреть, что тебя там не задавил кто-нибудь, да, или идти, вот не упасть там в канаву. Да. Ну да, куда-нибудь, Да, куда-нибудь там, не упасть. Да, да, вот, не споткнуться там. Вот, поэтому рисовать на улице, да, оно тоже, соответственно, бывает с приключениями. Ну вот, один из случаев был, мы с другом рисовали граффити, и в тот момент, когда мы дорисовали рисунок, к нам подходят, в общем, два мужчины и достают стволы, вернее, ствол. И, ну, прям нам обоим начинают ссылать его в лицо, в общем. И, ну, просто как в такой момент думаешь, вот и кто такие вообще, и зачем они это делают, и вообще, ну, есть ли реальный риск, и что вообще делать. То есть, допустим, Там жизнь пробегает перед да, глазами. например, пытаться, допустим, да, его обезвредить, например, или там просто стоять, наблюдать, или там, А к чему приведет это все? да, да, вот там, ну, такой интересный момент, вот, и, ну, но все равно, я думаю, ну, было бы здорово, если бы таких моментов не было во время рисования, потому что на самом деле, да, на самом деле, вроде рисуешь и думаешь, ну, как бы, я вот в этот момент стену украшаю, да, вот, а так думают не все, и не всем это нравится. Вот, ну я, конечно, это все тоже понимаю, но хотелось бы нормального общения. Какая любимая чужая? Ну какая тебя Вот, поразила? но есть, на самом деле, да, есть, конечно, есть художники, чьи работы вдохновляют на жизнь, на творчество. Вот первый вспомнился, например, казанский художник Альфрид Шеймарданов. Он рисует в стиле наив арт, по-моему, он это называется. Наивная живопись. В общем, и он очень давно уже этим занимается и рисует очень детальные, красивые картины, яркие, интересные. Еще у тебя в работах очень часто тема природы проскакивает. Я так понимаю, тебе она очень близка? Я и есть часть природы. То есть ты пытаешься раствориться, то есть в природе и показать ее, да? Да не, я не пытаюсь в ней растворяться. Я говорю, я и есть эта природа. Вообще люблю природу. Лучше, чем природа, нам не сотворить. То есть это... По сути, мы и есть сама природа, да? Это понятно, вот. Но художник это одна из игр, которые возможно здесь поиграть. И такая, в общем, роль по украшению пространства, украшению быта людей. Такой, наверное, последний вопрос. Что пожелал бы тем, кто начинает? Я пожелал бы начинать. Вот. Начать. Вот это самое главное. Стараться делать свое дело от души и радоваться тому, что делаешь. Тогда это будет радовать.